Сдается квартира, в парадный камин, ковер и швейцар. Надо брать. Вот так вот, друзья, 120 лет назад наши предки, петербуржцы, снимали квартиры в доходных домах и смотрели прежде всего не на метраж, а на наличие 3 признаков престижа доходного дома: камин, ковер и швейцар. Меня зовут Ярослава Плотникова, я культуролог и экскурсовод по Санкт-Петербургу, и вы на моем канале «Петербург в деталях». С чем у вас ассоциируется Петербург? Парадные набережные, разводные мосты, Зимний дворец. Но ведь это вы все сами сможете посмотреть, загуглив в интернете. Другое дело – незаметные детали нашего города, которые составляют историческую мозаику Санкт-Петербурга, а именно доходные дома. Ведь мы с вами никогда не задумываемся, проходя мимо, кто тут жил, кто ходил по этим лестницам, кто строил этот дом и что это такое доходный дом. Дело в том, что в Петербурге до революции в большинстве случаев выкупались участки частными застройщиками, на которых возводились доходные дома для сдачи квартир в аренду. И Большой Казачий переулок, где я сейчас иду, это достойный пример барских квартир и красивых доходных домов начала прошлого столетия. Так исторически сложилось, я имею в виду на моих экскурсиях, что 9 из 10 экскурсантов никогда не гуляли по Большому Казачьему переулку, и, в принципе, его на машине каждый раз проезжаешь по главной Гороховой улице и не замечаешь. А зря, ведь это старейший переулок в Санкт-Петербурге, он был основан еще в 18 веке. А почему он называется Большой Казачий, несложно догадаться. Здесь когда-то находилось подворье донских казаков, но подворье переехало в какой-то момент в другую часть города, и Большой Казачий стал застраиваться доходными домами Петербурга. И здесь, в этом переулке, находится мой самый любимый дом, ребята, про который я очень хочу вам рассказать. Посмотрите вот на этого эклектичного красавца, и пойдемте поближе поговорим о нем. Владельцем этого дома являлся один из крупнейших кирпичных заводчиков Михаил Захаров. Друзья мои, если вы будете исследовать Петербург и увидите когда-нибудь, да, предположим, на кирпичах клеймо Захарова, так вот, это династия Захаровых, которые когда-то приехали в Петербург, будучи простыми крестьянами, покорять столицу. Она им покорилась, ведь уже через некоторое время, это 19 век, они выдвинулись в купцы, а позже открыли кирпичные заводы недалеко от Петербурга, а на рубеже 19 и 20 столетия являлись владельцами своих собственных доходных домов. И мы с вами стоим около прекрасного примера эклектичного доходного дома, внутри которого скрывается не менее интересная начинка – парадная Петербурга. Добро пожаловать в петербургскую парадную. Лет этак 120 назад нас бы здесь на мраморной лестнице встретил швейцар и проводил до квартиры. Ежедневно по плитке в этой парадной проходят десятки ног. Но мало кто замечает, что достопримечательности скрываются буквально под нашими ногами. Посмотрите сюда. Это реклама начала 20 века. У меня, знаете, такая ассоциация сразу. Экскурсии по крышам Петербурга. Вот как сейчас на асфальте пишут. Так вот, а такая реклама на керамической плитке указывала на торговца ей. Это компания Лиднер, которая была одной из самых популярнейших в начале 20 века. И такие клейма, они сохранились лишь в некоторых парадных Петербурга, поэтому они могут достойно называться достопримечательностью нашего города. Если плитку рассматривают не так детально, то на 5-м этаже находится большая деталь, ради которой сюда приходят десятки путешественников. Это роскошный витраж. Пойдемте посмотрим. Пойдем. Это мой самый любимый витраж в петербургских парадных. Свинцово-паечный витраж – это когда цветные стеклышки запекаются в свинцовую оправу и получается такая красивая картина. Но, к сожалению, сейчас не все фрагменты здесь сохранились.
Ребят, вот представьте, что когда-то до революции полностью окна закрывал красивый витраж. И у меня к вам вопрос. Как вы думаете, почему, для чего это делать, что окно, да, полностью закрывалось красивым цветным стеклом? Напишите, пожалуйста, ответы в комментариях под видео. Но не всем был доступен водопровод и иные блага цивилизации начала 20 века. За красивыми фасадами доходных домов скрывалась совершенно иная жизнь. Но об этом мы поговорим в другом видео.